Устанавливается у нас здесь шкаф в нишу. Прикольное решение, что вот это вот пазы для наличников. То есть будет обрамление. И вот видите, насколько не принципиально зазоры вот эти, да. То есть они все закроются, будет красиво, ровно. И не нужно там подгонять миллиметры мебельщикам, там нам стены выгонять в ноль. Есть монтажные зазоры, абсолютно здравая история, абсолютно адекватная. Вот, наверное, самое практичное и удобное решение в монтаже мебели.